Здравствуйте, дорогие зрители! Вы в магазине Market Камин. Делаем и продаем электрические камины. Сегодня у нас еще один настенный камин City. Самый маленький, который можем сделать. Ширина этого камина 80 сантиметров. Высота 60. И глубина корпуса всего 13 сантиметров. В данном случае декоративное обрамление сделано из натурального шпона дуба. Видите, какая красивая структура. И покрашена черной эмалью. Смотрится просто очень здорово. Камера, конечно, не всю эту красоту передает. Вот эта натуральная структура дерева. Прожилочки такие красивые. Как бы черный, но смотрится очень здорово со структурой дерева. Варианты по отделке бывают разные. Как вы знаете, цвета мы делаем любые. Белый, венге, черный, гладкое покрытие со структурой дерева. Все на ваш выбор. Очаг здесь устанавливается такой вот интересный. В качестве топлива дровишки там горят. Огонечек вьется. В комплекте идет вот такой вот пульчик. Можно регулировать яркость, можно включать звук потрескивания дровишек. Вполне себе симпатичный очаг. Можно включить обогрев. Он будет вот из этой вот решеточки дуть вперед теплым воздухом. Спокойно можно вешать камин под телевизором. Ничего нигде не греется. Особенностью этих каминов является то, что очаг полностью закрыт по периметру, в отличие от многих других настенных каминов. Внутри вот этого декоративного короба есть место, куда спрятать розетку. У кого есть такая возможность, вывести туда розеточку внутри, чтобы провод наружу не торчал. Обратите внимание, какой тонкий корпус. Вот если с другими, да, для сравнения с каминами. Камин вешается как на стенку. Можно также использовать его как напольный, да, ставить на пол. Но обязательно в любом случае к стене надо его зафиксировать, иначе он просто может упасть, поскольку тоненький корпус. Звоните, пишите, заказывайте. Предоплату мы не берем. Делаем любые варианты. Если сомневаетесь в цвете, можете прислать нам фотографию вашей мебели. Подберем подходящий цвет. Не забудьте подписаться на наш канал. Если вам камин понравился, поставьте обязательно лайк. Всего доброго!